А всем хай, это Фокси, ведь вы на канале Фокс ТВ. И с вами, как обычно, я, Фокси. Сегодня я прохожу новый хоррор. Ну, как новый? Он давно уже появился на плеймаркете, но на моем канале он новый. Это хоррор, похожий типа на Грэнни там, на Грэнни. Короче, то, что надо сбежать из дома. Так вот, назад. Начать игру. Пробуждение. Начать. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом. Все, Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Боже мой. Все, начинаем выживать. Ой. Тихо. Уйди. Да уйди. Свали. Стройки. Чувствительность. Не-не-не-не, продолжь. Смотри. Нужно выбираться отсюда. Мужика я как будто не знаю. Нет. Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, изолента, быстрей. Быстрей. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Даже закрою. Нет, не надо. Автоматическая дверь. Так, погоди-ка. Шо тебе надо? Ну, вроде все на месте. Открой. Смотрите, кто захочет проходить этот хоррор, тут надо пароль ввести. Да, чтобы пройти дальше, надо пароль ввести. Так. 1987. Окей. Войти. Дверь открыть. Знаете почему? Видите, тут на календаре 2013. То есть 2013 год. И тут на клетке имя Ален. Возраст 26 лет. И надо вычесть с 2013 года 26 лет. И получится 1987. Это, наверное, год рождения разработчика. Угу. Так, берем рычаг. Крутим. Собираем. Откручиваем. И толкаем на себя. Вот. Надо на раковину нажать. Ну и гачным ключом на болт. Так. Где, кстати, он? Засов. Вот он. У этого засова есть 4 места спавна. Даже 5. Он может быть в ванне,
может быть в одном из шкафчиков, может лежать на шкафчике. И вот дальнее буду проходить, и там он может быть либо стоять возле стены, либо он может быть лежать. Лежать будет засов на полу. Сейчас будет громко. Что это за шум? Так, дверь закрыть, панель выключить. Вроде бы я еще ничего не брал. Так, сейчас садимся в клетку обратно. Главное, ничего нельзя забывать, что вы тут закрыли. То есть нельзя не оставлять ни ящик ни один закрытый, ни дверь не открытую, ни панель включенную. Так, погоди-ка. Чё? Ну, вроде все на месте. Пустите, откройте. Всё. Так, дверь открыть опять. Красная кнопочка, панель, войти. Пароль все время будет один и тот же. Открыть, все. Идем, открываем. Так, это упало. Вот, это упало. Откройте дверь. Так, рычажочек. Кранчик включаем. Кислоту сливаем. Вопрос, как у этой отвертки ничего не сожгло кислотой? Все. Сейчас будет самая экстремальная вещь. Все. Нажимаете просто предметами, то есть типа частью кирки и ее черенком на чертеж, и получается она кирка. Что это за шум? Так. Опять в панель. Войти, закрыть, выключить. Все, заходим и ждем. Главное, когда возьмете календарь, его надо будет на место повесить. Блин, что-то приболел. И как его повесить, это надо будет просто взять опять календарь в руку и нажать на досочку. Так, погоди-ка. Давай, сваливай. Ну, вроде все на месте. Да, все на месте, отвали. Да. Вот, все. Даже выйти. Вот, то есть я вам показываю. Берете календарь, вот он, календарь у меня в руке. Нажимаете вот эту нижнюю планку, и он обратно вешается. Так вот, ставите засов, специальный рычаг, включаем электричество, подаем ток, войти, дверь открыть и лифт. Кто это там шумит? Смотрите, я вам сейчас... Вот он может быть либо тут стоять, либо вот тут лежать. И смотрите, какой чип можно сделать. Все, просто берете потом специальный рычаг, нажимаете, берете кирку, и теперь смотрите, что делаете. Вот видите вот эти вот камни? Чпынь, ломаете и заходите. Все, он ломает. Так. Бежите вон туда, берете отмычку. Противогаз сатира. Вы нашли сатирский противогаз. Теперь он, кстати, будет на нем всегда, пока вы не переустановите опять игру. Все, встаем и идем. Вон он ходит.
Собака. Привет, собаки. Что с тобой? не так? Попался! Ты шо? Орёшь так? Вот, видите, она теперь на нем. Ну что ж, я думаю, на этом можно закончить прохождение. Всем спасибо за просмотр. Всем желаю успеха. И давайте вот, чтобы я продолжил такую тематику «Сбеги из ловушки, из дома там», то давайте наберем просто 7 лайков. И я сейчас ловлю его скример. Лучше уберите лицо подальше от экрана. Давай. Вот так вот. Ну что ж, всем спасибо за просмотр и всем пока. Goodbye,